Кто? А, не, ничего, ничего. Туда. Не Тут знаю. кондиционер будет хорошо. Вечером прохладно тоже не Мама, а тут площадка есть. Детская площадка. Детская площадка. А, да, мы сейчас сходим. А где же Лестница, не доходя направо. Ага, спасибо. Потом пойдем в детскую комнату. Так, вот сюда, Саша, по-моему. Угу. Заходи. А я тебе кричу. О, класс. Ты кондиционер, может, это? Нет? Да, прохладно. Мы, блин, с кашлем со своим. Можете сделать, да, чуть-чуть потеплее? И что вы хотите сказать? Они здесь остаются? И пусть сидят, пока вы... Ну что такой прикольный? Такой прикольный. Я тоже так думаю. Что-то, конечно, у меня секс. А ты куда пошла? Ну в туалет. Там где манекен. 30. Устрицы. В следующий раз нам надо видео